Андрей Вита. Алло, с вами Андрей Вита. Я нахожусь на закрытом гламурном пати, где наши дорогие звезды примеряют на себя наряды наложницы и евнухов. Давайте пойдем и посмотрим, каково это лиц. Я тут. Эвелина. Да, привет, Эви, привет, снимаем. А как ты считаешь, тяжело ли стать профессиональной наложницей? Ой, ужасно, да и звучит отвратительно. Профессиональная наложница. Это значит та наложница, которая ходит из гарема в гарем. Как бы она, да, из офиса в офис. А как ты считаешь, гламурные евнухи существуют? У меня такое ощущение, что ты сейчас претендуешь на это звание. Клево. Спасибо. У тебя бы получилось. Правда? А как ты считаешь, я вообще могу участвовать в этом? Конечно, ты совершенно спокойно можешь участвовать, потому что ты нарядный, раз, стильный, два и наглый, три. О, спасибо, заметила? Спасибо. Чмокнемся? Давай. Андрей Вита. Мы с вами очень сегодня выделяемся. Да. Здрасте, можно? Здравствуйте. Можно? Ребят, прям... Хорошо, приходите, я тут. Ты сегодня в таком наряде клевом. Рад тебя видеть. Да, а Корнелия, Андрея. Скажи. Ой, что это? Ой, боулинг? Да, играть иногда, знаете, с шарами. Любишь покатать шарики? Придешь ко мне на программу? Приду. Почему у вас такой длинный микрофон? Вообще, ни у кого такого не видела. Правда? Мне что-то напоминает. Большой, черный. Это моя фишка. Фишка Андрея Виты. Длинный микрофон. Андрей Вита. Какова философия сегодняшнего шоу? Понятия не имею. Меня просто отправили на съемку для гламурной рубрики моего любимого утреннего канала НТВ, где я работаю. Поэтому и понятия не имею, какая философия здесь может быть вообще, в принципе. Но сегодня же какие-то восточные стили, там направления, какие-то там штучки. Я не специалист, я приехала позже вас, ничего не знаю, сама здесь как корреспондент только. И мне шоу, честно говоря, не очень интересно. Ой, клево. Давайте тогда вместе ходить. Я тоже как корреспондент, тоже вообще ничего не понимаю. Ребят, скажите, а какая философия сегодняшней вечеринки? Это восточный стиль. А вы сегодня пришли как-то к Урбане, что это? Не, мы вообще просто не успели даже домой. Мы случайно, потому что мы издалеко, но мы не могли не прийти, поэтому мы решили, пусть поздно, но прийти. Да, лучше поздно и в чем-нибудь. Классно, клево, молодцы. Андрей Вита. Привет, как ты? Я очень хорошо, лучше всех. Здорово, узнал? Ты знаешь, не особо, честно говоря. Я помню тебя, ты что-то задавал, какие-то странные вопросы, но уже не помню, у меня большой объем. Смотри, сегодня некий восточный стиль, да, но почему-то... Восток. Что тебе не Восток? Ты думаешь, где Коваля шьет? На Востоке все, в Китае. Коваля приехал сюда, мне говорит, на, носи. Я говорю, спасибо, буду носить. На, носи, она мне мала. А что, мала, да? Ну ладно, все, спасибо тебе, это клево, и я очень рад, что мы с тобой снова. Спасибо и тебе. Андрей, если помнишь, Андрей? Очень приятно. Прохор. Микрофон, осторожно, ты прям как по лбу можешь... Ты заметил у меня самый длинный микрофон? Не льсти себе, у некоторых есть микрофоны подлиннее, чем этот. Так, все, ладно, ухожу, все. Андрей Вита.